Короче, заскрипели колодки. Может быть, даже тормозить хуже стали. Ну вот я их варю. Набрал немного воды горячей. Противень подставил для духовки, алюминиевый, тонкий. Закипело практически сразу. Разложил по краям, чтобы не по центру газа было. Варю. Колодки резин с Айстех радиаторами на алюминиевой подложке. Сейчас вот выварятся они. Это лучше, чем прожигать резин, а то смола выгорает. Выварятся. И, ну сколько, 10 минут, 15 минут варить буду, чтобы кипело. Там вот через дырочки у них бульбочки идут. То вообще практически не видать. Потру друг от друга и все, поставлю. Потом расскажу, какой эффект, помогло или нет.